Ну, и всего туру самое. Ну, и в в из ста матчей, можно что-то короткое. Походу, поговорим, в зале, Я уже забыл, как это делать. Да. <laughs> ну, что, очень приятно, что ребята выполнили, в основном, то, что ставила задача на эти игры. по большому счету много чего удавалось. Поэтому, счёт такой. И... Что можно сказать? Когда, конечно, усилил игру Анатолия Кузьмин и Вячеслав Ковалевский, за такие опытные Вот, и молодежь за ними тянется, я думаю, что это будет приводить э, какому-то положительные результаты и молодежь будет расти, глядя, как правильно все выполнять и все таки Когда есть в команде, они всегда очень хорошие. А Витя Герасовичок, да? приболел. Как-то не завершается в команде? Ну, пока, да, завершается. Он играл на Мобиле в Житомире. Играл, ну, что касается игр в Житомире, довольно-таки сложные напряженные игры получили, что одна и что вторая. И, и от игры, э... в принципе, произошел, что в первую очередь в за 2-3 минуты до, до окончания. Что обусловило, обуславливало в первой игре э, мы не справились с высоким и со стажем нашей команды. Знаю, у нас был начинал э, такой Юра Доренков с ростом 2,15, он еще тогда был мальчиком, потом он уже прошел у нас в школу, потом он был Никита Петровский, то есть на сегодняшний день уже это сформировавшийся игрок, который, ну, зацементировал полностью все, что можно было забить из-под корзины и, и Дальняя атака не пошла, мы не смогли выйти на поэтому благодаря львиной доле, конечно, мы его э, держали победу. Во второй игре мы разобрались, справились и, опять же, только в концовке бежали сильнейшую победу. Какая у ступень готовности команды? Еще и одно, только потенциал куда расти. Потенциал всегда есть. более что, в принципе, у нас э, в основном-то молодая команда. Если там сейчас за исключением, то допустим, робота Павлевского и Вот. Поэтому потенциал для молодых ребят всегда есть Тем более очень хорошо работает у нас детская областная спорт... здесь еще, вот, где, где дети сами играют и смотрят, и есть к чему тянуться, чтобы показывать хороший баскетбол и играть в хороший баскетбол. Понятно, что сегодня сегодняшний день что я что у нас в стране очень тяжело происходит, и наша задача сейчас а, сохранить баскетбол как минимум в нашем городе. Вы а, э, сами знаете, что баскетбол у нас всегда на передовой позиции, э, во время самый самым популярным этом спорта. Поэтому, несмотря на все, что в принципе, нельзя сейчас бросить э, э, это дело, чтобы не загубить Жизнь продовжається, і діти ростуть, і на останнім роста. І останній, ну це, може, не дуже не зовсім до вас, але тільки багато років вся історія нашого баскетболу пов'язана з пульсарами, от вирішили від цю назву відмовитися. Наскільки ви вважаєте, може, ви продали за відео читання? Це, мабуть, питання не зовсім до мене, але це не тому, що ми э, вирішили відмовитися просто так. Ми так зробилися обставини э, довго времени, вибачте. Довго време. компания Шусар нас поддерживала. Но на сегодняшний день мы сюда, что не могут этого делать. И мы надеемся, что найдется в городе, в области какой-то спонсор, меценат. не словами это может назвать, чтобы как-то все это дело поставить на такой уровень, чтобы его название внести сюда да, можно. представлять и в Суперлиге, но вы сами прекрасно знаете, что это все делает. Все денег. И на сегодняшний день мы играем в первую лигу, не потому, что мы отсюда вы, вылетели из выше, но в Суперлиге. У нас там будет, но это все зависит от, от финансов, которые на сегодняшний день мы Конечно, бы повышение выиграв за команды в лигах гораздо выше. Болельщикам было бы интереснее, хотя что вчера, вчера было вообще очень много болельщиков. людям интересно посмотреть баскетбол, интересно игра зрелищная. Самое последнее, последнее. Э, по систему розыгрыша, потому что я что-то так не до конца понял, вот, в этой первой лиге, как она там проходит? Система розыгрыша начинается, первая лига разбита на две э, зоны, э, центр и запад. Мы играем в западную зону, западная зона разбита еще на две подгруппы. Двух группа по семь команд. После э, двух групп, это два круга происходят по двух игры. Команды, занявшие первые четыре места в одной подгруппе и второй подгруппе, разыгрывают э, между собой э, четыре места. И уже эти четыре команды, которые разыграли, вышли из своей западной группы, с четырьмя командами в центре. и а система того, куда уже съедут, все ну, четыре с той, западный, как она не будет? Это нет. будет по туровой, туровой а. системе. То есть с какими-то золотыми очками или как? Нет, нет, там будет все. Да. Да. Такие да. золотые очки не могут быть, потому что да. совершенно разные. разных да. Нет, ну, по крайней мере, те, что вы с собой там между нет, собой нет, сыграли, нет. под по группе. Ну, да. Все. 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 Спасибо, Спасибо большое.